и забыть Украину как страшный сон. Вот просто я не хочу быть украинцем. Я пришел на блокпост, где на меня ехали вот танки. Я не сбежал. Я остановил эти танки. Меня эти, тяжело ранило. А что я взамен получил? Мне отказали в выплате по, второму ранению. Вот просто мне ее отказали. И я за, это должен служить воевать. Я не хочу за такую страну воевать. Я, и так свою жизнь угробил. Я с 18 лет пошел служить, у меня уже служба вот тут. Все покупать за свой счет. Идешь на разведвыход, выход экипируйся за свой счет. Получаешь ранение, ты на сам, сам остаешься. Вот меня ранило в ногу, мне разорвало ногу. А мне даже реабилитации не, не, додали. Мне оставили в ране вот этот тампон. я говорили, у тебя проблемы с головой. Мне два месяца нога гниет. Я перехожу в госпиталь, от меня мама морозится. Я за это должен служить воевать? А мизерная пенсия в 13 800. Я вам покажу сейчас. За выполнение боевых заданий, что я стал инвалидом, в доплату 50 гривен и, и, и доплата вот 1038 гривен. А я не хочу больше служить. И, и это государство я не хочу защищать. Вот просто я не хочу его защищать. Я написал заявление еще 5 ноября. С Явыривского военкомата до, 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 до сих пор никак не могут мое выслать личное дело. Вот придет мое личное дело, тогда меня будут увольнять. Я два месяца жду увольнения. Какие у вас планы после звезды? вниз уехать и забыть Украину как страшный сон. Вот просто я не хочу быть украинцем.